хотел найти-то в лицемерном обществе признание, и не найдя, теперь в отчаянии труды свои сжигаешь, несчастьем хочешь положить конец. Но рукописи не горят, и так уж вышло, что поныне кто ищет, вынужден блуждать, и ты, теперешний бездомный, забрел дом скорби почивать. Там вспоминал весенний переулок, незнакомку, в ее руках тревожно желтые цветы, цвет глаз ее болезненно печальный, лица прекрасные черты. И пусть цветы тебе ее были не милые, тебе тогда казалось лишь одно: та женщина, что звали Маргаритой, была тобой любима уж давно. Все это ведал брату по несчастью, сквозь томный свет луны в ночи. Не знал на тот момент о том, что любимая твоя уже в пути. И на ее хватило долю настрадаться. Она ради тебя в неведомый готова была путь. На бале сатаны стояла королевой, чтоб он немедля смог тебя вернуть. И вот стоишь ты перед ней, млея, глазам поверить ты едва ли смог. Преграды одолея, снова вместе, теперь уже под дьявольским крылом. Услышь безмолвие, теперь и ты обрел покой, и наступил конец твоим мучениям. Не заслуживший света, в новый путь идешь, бок о бок, с Маргаритой и бессмертием.